Устная история это на историческое доследование, которое грунтуется на выкликанных доследчиком в устных воспоминах и вызначает способ их сбору, анализу и захования. Ну, короче говоря, просто мы пробуем с людьми размовлять, то есть выкликаем устные воспоминания людей про падеи ну, 20-го столетия, светками, каких они были. Деле шагов это робится и какая в как, этом науковость. Тут сразу требуется сказать, потому что, ну, такие верми специфичные геологи-историчные доследования, например, на Белоруссии не стал академичной дисциплиной. У нас, ну, еще недавно Европейский гуманитарный университет, наш университет в Игнании, там был такой курс, сейчас и там нема такого курса. Вот, и в, такая, скажем, ну, официальная историческая наука ставится верми скептично. Давусь на истории, ну, науле, что тут, вся, какая тут наука, во всем том, что рассказывают старые люди. Але вот что корыстное мы бачим во всем этом. Во-первых, тут это в разно что не снуя на никаких абсолютно объективных исторических документов. И каждый исторический документ, и он створен человеком, с полными метами, практически никогда не бывает такой ситуации, как некий человек, некий там, ну, автор документа историчного, створающий там некие листы, там справоздачу, и описывающий некие позиции, ну, сюда нести вот, ну, некую объективную правду. Во-первых, он просто ее не володает по другой звучание у людей абсолютно иные мы. когда стараются некие документы. Вот. То есть это проблема полной субъективности исторической границы, такой которой стыкаются устные историки, это проблема в исторической науки наоборот. Просто устная, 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 история и устная историческая граница на эту проблему ставят больше в остров. И в вот, письмо, из у документов, например, когда мы разговариваем про опошнюю войну в Беларуси, то Тут нужно сказать, то, что ну, документы, то есть их субъективности, например, мы находим документы 1944 года и можем документами часу войны. Сегодня же мы записываем воспоминания и дата этих вспоминаний – 2015 год. Тут нужно вот весь час пробовать заразуметь, с чем мы работаем. Мы работаем с исторической речью, с памятью мы работаем. И, конечно, в мы работаем просто с памятью. Но ли справа тем, что фактически сегодня историческая наука вышла на такие узровни, что та же самая человеческая память может быть и повинна быть объектом исторических доследований. Что дает устная история? Во-первых, в нашей ситуации постсоветской, не только белорусская, думаю, и украинская ситуация, и она дает все-таки информацию про полные неведомые факты, про полные подеи, какие, не знаешь светления ни в советской гисторографии и в... не на Украине, в Беларуси сегодняшние многие архивы просто зашинены а в «Устная история даем общимость доведаться про некие факты, которые недоступны. По-другому, в «Устная история даем общимость заразуметь о некие подеи о оценках людей. Как люди эти подеи воспринимают. Вот, например, принятия историками, ну, вот недавно у нас был проект по 1939 году, то есть, початок Другой Второй Войны, и в соединении с сокодней Беларуси с БССР, и с Северной Украины, с Украиной. Из ну, историков, и в в этом такой национальный прорыв, национальный политический пост. А как это с люди, которые переживали 1939 год? И тут в веме интересно, что просто разные погляды. Погляды человека, для кого, ну, надо признать, например, та же история белорусской державности, идея белорусской державности в 1939 году была абсолютно с чем-то и, и погляды историка, для кого сегодня это важно. А у исторических доследований не требует и одно и другое. Не требует игноровать погляды обычных людей. Ну и третий момент, очень важный, то есть, что устная история дает возможность как раз проговорить свою правду про историю людям, до яких, никто никогда не пытал. Вот те же исторические документы, когда мы глядим, это документы, звучат неких организаций, неких установ. Аргументы связанные с деятельностью органов улады. Вот ну, масса людей, которые жили там в вёсках, жили в городах, которые не покинули никаких документов, их немало в и историки не могут до этого просто докрануться и не могут заразуметь их правду, прав. То, что отбывалось. И вот эта, эта история памяти людей, у на память, и она просто сприяет и провокует официальную историческую науку на полной дискуссии, на перегляд неких позиций.